Вы смотрите обзор товара сучкорез с храповым механизмом и пилой. Ссылка для покупки находится в описании под этим видео на YouTube. Ножовочное полотно изготовлено из высококачественной стали, имеет остро заточенные зубья, что гарантирует быстрый рез и продолжительный срок эксплуатации. Специальный крюк, предназначенный для удаления обрезанных веток. Удобная рукоятка. Технические характеристики. Длина полотна 300 мм. Материал полотна – сталь. Заточка зубьев – да. Материал шнура – нейлон. Длина шнура – 2,8 метра. Если вы смотрите этот ролик на YouTube, то заказать товар можно по ссылке, которая находится в описании под этим видео.